Друзья, всем привет! Вы на канале Черный Коп. Приехал я покопать метальчик. Опять приехал я в эту же деревушку, естественно. Вот я здесь уже какой день копаю, наверное, 10-й, наверное, я уже точно не знаю. Но достаточно много я здесь копаю. Вот, и приехал сейчас опять, пойду дальше по улице. Там она идет улица, плотина, и потом опять улица идет. Но там уже как-то, мало домов. Ну, и это я все равно я пробью. Если, конечно, время позволит, не то, что сегодня, а вообще, то есть это сезон, я не знаю, когда уже, наверное, в конце ноября буду закрывать, потому что сейчас у нас, вот был снег, мороз, сейчас бац, оттепель вмазывал, короче, вот, и, дорога вот, вообще я весь грязный, сырой приехал, блин, куда отсюда доехал, вот, и сейчас у нас 5 дней будет стоять плюсовая температура. Вот, снежок опять, спал сейчас. И потом опять снег и минусовая температура пойдет. Но уже там морозики посерьезнее будет. Минус 9, минус 7, такие вот где-то. Вот, не знаю, как земля схватится, не схватится. Посмотрим. До конца ноября, я думаю, еще копать буду. Вот. В принципе, и все. Че, вот моя последняя локация здесь вот была. Сейчас пойду я дальше по улице бить эту деревню. Хотя бы сотни-две сегодня набить и отвезти метальчик надо. Не знаю, ребят, я сегодня успею сдать этот или в Телеграм я выложу. Точно пока что я сам, короче, я еще пока что не знаю, куда я что выложу. Вот. Как-то так. Давайте, ребят, я буду приступать к копу. Посмотрим, что здесь получится набрать у меня сегодня. Наконец-то запчасть попалась. Хоть какая-то. Че-то? Какая-то звездочка. Да. Наконец-то, блин. На самом деле тяжело прям ходить здесь. Очень много банок. Она очень сильно вообще замусорена. Что-то здесь, блин. Это вот первая моя запчасть. Остальные там бытовух вообще. Мотоцикл вообще там где-то вот зашел в заросли. Здесь хожу. Блин, дорожка вроде так она... Не сказать, что прям она уже заросшая сильно. То есть, нормально ходить пойдет. Полазим здесь. Вон там походим где-нибудь. Может, какая-нибудь получше запчастюлька еще попадется. Вот какая-то штучка вылетела. Вот я не пойму, что это. То ли латунь, то ли медь. Но это ладно, она вроде как бронза, что ли, вообще. Что это? Непонятно. Что это она, блин, то ли вместе с железом. Что это вот вообще непонятно, блин. Это надо магнитом, наверное, проверить. То ли она покрыта просто пленочкой маленькой. Такой. То ли это что-то... Это цветное. Хотя чуть долбишь, не сказать, что это цветное. Короче, я не знаю, что это. Пока оставлю. В прицеп не буду кидать. Здесь вроде как... Короче, я не знаю. Что-то... Блин. Ладно, пусть. Потом разберемся, в принципе. Дома. Блин, так здесь вот килограмм почти. Жестянка какая-то вон вылетела. Там не знаю, что здесь еще будет. Нет в этой ямке. Вот такие вот сигналы, как 95, 92, прям тут заставляют понервничать чуть-чуть. Здесь потому что этих... много было раньше, как вот по рассказам, латунных самоваров. В каждом доме по 4-5 штуки, где-то так. Вот, блин, вот он бил сейчас 95-92. А это отвал попался. Я думаю, все, наверное, латунь попалась какая-нибудь. Нет, не латунь. Немного этих банок здесь алюминиевых таких. Опа. Что-то он еще не выходит оттуда. Ага. Целый отвал. Да. Хоть уже запчасть даже. Вот он целый 13 килограмм, по-моему, весит. 11-13, это, наверное, килограмм 11. Будет, да, тонкий какой-то. Что тут зацепилось? Так. Все, иду дальше. А вот дальше уже какие-то кустарники начинаются там. Вот и запчасть еще попалась. Ух ты, какая. Это плюшечка. Я как-то целый мост, когда от Зилана ходил. Вот такие вот по бокам у них прям точь-точь почти такие же были. Она как нормально так-то весит. Но сигнал был, кому-то она там не одна. Вот прям точь-точь такой же сигнал. Может, еще одна? Нет. Просто много слишком хлама всякого, да. Вот среди вот такой вот жести, блин, и выбираешь, что ходишь. Вот что-то от прицепного с тросиком попалось. Какие-то прутья литые там вытаскиваются. Прямо наверху лежат. О, какая. Килограмм на 10. Да, наверное, точно есть 10 килограмм.
Ну и пусть лежит, все равно собирать. Вот здесь уже почище вроде становится. Более-менее как-то. Лемешок попался. А сигнал-то какой короткий на него был. Вот такой вот старый какой-то лемешочек. Топорик еще улетел. Он плохой топорик уже, все. Куда он такой? Пойдет в чермет. Я, в принципе, их тоже нормально так находил, этих топориков. Вот так. Вышел, получается, из той дороги. Вот здесь вот дом был. И вот решил сзади дома проверить, посмотреть. Может, какая-нибудь техника стояла здесь, ремонтировалась. Ну вот походил там наверху, ну вот вообще ничего не было. Вот кроме лемеха вообще ничего. Такое ощущение, что прям вот все сюда вот кидали, все в дорогу или что здесь. Ну дорога, естественно, здесь вот улица. А там вот домов я, кстати, не найду никак. Такая вот нержавеечка попала здесь. Вот, ну по-моему это нержавейка, да нержавейка вроде. Вот, блин, вообще вот сколько, да, вот сколько лет пролежал, и вот ей вообще вот хоть быть что. Вообще ничего. Вот. И здесь вот рядышком тоже сигнальчик. Какой-то хорошенький достаточно листочек попался. Опа. Да. Ну, пойдет. Как железо, это нормально. И главное, еще что-то тут пищит. Сейчас я посмотрю. Квадратик какой-то попался литой, нет? Да. Литой квадрат какой-то. И рядом где-то, вот она. Ну, тоже запчасть. Такая вот. Вот. Вон какое-то здание вижу. Здесь вот пилили. Ну, это на дрова, наверное, что-нибудь тут пилили. Вон. И какое-то там здание стоит. Не знаю, что... А, да, и дом. Ну да, обычный дом. Ну здесь еще поудобнее. Как сейчас будет ходить. Не знаю, конечно, будет что-нибудь попадать здесь или нет. Ну, главное, свежих ямок нету. А вот старые ямки я все равно здесь вижу. Вот, наверное, скорее всего, крупняк такой вот большой тут забрали. Ну да, вот она ямка. Старенькая. А это домик остался. А, как я уже дошел. Да, все, там вот плотина. Офигеть, я уже до конца почти дошел ее. Что там в домике осталось? Что-нибудь нет. Так вот раньше заходили, постучали и все. Печка. Осталась печка там. Ну, здесь, в принципе, ничего такого-то. Бревно только упасть может. Странно, печка не разобрана. Вот это вообще подозрительно как-то. Бутсы чьи-то остались даже. Один единственный дом такой вот. А, нет, два. Рома написано там. Все тут позабрали уже. Ничего тут нигде нету никаких нычек. Да. Блин, жалко, что дошел, конечно. Ну, могу, в принципе, развернуться, еще раз пройти. О, а там кладовка, наверное, была. Типа. Да не типа, а, наверное, она и была. Да, здесь уже прошурфили. Ну как без этого-то? Не скрипит. Да. О. Блин, я думаю, это старый мельник. О, старый мельник, офигеть. Мягкая. Что там? До 05.07.13 года. Пивоварный завод. Здесь чуть другое написано. 05, а, нет. А, изготовлен, наверное, 02.05.13. Ну да. Вот так вот. Да. Кофе, не кофе, все тут. Яички. Были яички. Че ж, покупали, что ли, тоже раньше? Синявинскую. Яйцо, куриное целое. О, такой гарнитурчик. В шкафчике, точнее.
Ой, кстати, они нормально латунные, наверное, вот эти вот штучки-то. Но я не буду, даже если латунные, я не буду их разбирать. Да не, наверное, алюминиевые. Ой, чуть не уронил. Ничего не... Блин! Что упало? Гвоздь. Откуда? Сейчас открою, как рухнет. Она и все. Здесь ничего нету. Ничего, движков не забыли, нет? А, вы правите, вот я говорю, блин, их тут много. В этой деревне вот этих вот хреней. И пищат они 95-97, как цветной, блин. Ну так вот. Так, ну ладно, пойду копать дальше. Ничего тут интересного нету. Ну так сказать даже это, да, типа, ну не прям недавно тут как будто жили. Ну не прям недавно, ну лет 10-5 назад, наверное, тут еще жили. А те дома уже все, наверное. Ничего там нету. Ну, ладно, пойдемте отсюда нахрен. Ничего там нету. Все. Это еще по башке что-нибудь упадет тут. Время час уже. Такая пластиночка. Блин, по-моему, это ЖД. По-моему. Точно не знаю. Я сейчас, точнее, я на них вообще не копал ни разу даже. Ну, наверное, скорее всего, да. Покружился вокруг этого дома. Туда сходил. Вот. Вообще ни хрена нету. Вот вообще. Один мусор. Вот он. Да, вот она, свалка. Прям вот. Здесь и вокруг этого дома вот все разбросано. Эти банки, склянки такие. Вот все. Вот. И как-то особо металлички здесь не попадается, блин. А вот это вот от этого. От аккумулятора, блин. Да. Это от аккумулятора. Может, где-нибудь будет. Здесь вот сейчас вот здесь вот прохожу и все, иду назад к мотоциклу. Вот я недавно из дома из этого вышел. Что там? Слушайте. Там кто-то есть в этом доме, прикиньте. Я только что оттуда вышел. Ну что, падает там? Прикиньте. Ну, тут вроде больше нет рядом домов. Я же там проходил. Но я думаю, там, наверное, где-то еще один домик. Просто, может, рядом. Может, кто что ломает там. Да прям вот стучит где-то. Ну, вот он долбит. Ну, пусть ломает, ладно. Идем, двигаемся к мотоциклу. Блин, уже сейчас темнеет. 1,5 часа осталось. Ну, вот сигнальчик. А, это обод от тележного колеса. Опа. Сейчас что-то мотоцикл наберется и буду собирать все. Это там что-то все долбит еще. Кто-то. Может, дятел какой-нибудь большой. Лучше был бы дятел. Может дойти? Мне просто одно интересно, как, если я вот оттуда только вышел. Я оттуда вышел, сюда вот пошел, и там начали стучать. Ну это понятно, не какая-то там не мистика, может где-то разминулись, не знаю, хотя где и кто. Все, я уже, решил отсюда выходить. Вот, так и туда, короче, до мотоцикла. Здесь попалась у меня... Вот я сначала ткнул, тут жестянка. Я что-то задумался, копаю ее и копаю. Вот. И что-то бац, под нее залез туда. А там что-то литое. Ну здесь вот какая-то трубка. Тут что-то литое. И здесь что-то литое. Не знаю, может это какой-нибудь сброс будет. Сейчас я посмотрю. Вот так вот, тут жестяночка, и там, блин, литые железки. Опа. Блин. Надо проверить. Ну да, вот она. Нет, это какая-то трубка. Так,
еще. Да, только она не вылазит оттуда. А под трубкой еще что-то. Ну, короче, сейчас я откопаю и посмотрю, что там лежит. Вот под конец вечера и все равно какой-то сброс. Да нашел, блин. Такая вот тут штучка лежит. Вот. Это не трубка, это какой-то пруд литой. Я думаю, это трубка. Куда-то туда идет. Вот, гляньте, какая-то хрень. Летая, хорошая, прям она вся летая. Тоже не вылазит. И здесь что-то вот. Еще одна. Глянь. Ну вот. Ну, короче, буду раскапывать, не знаю, может, хотя бы килограмм 50-то возьму с этого сбросика. Не, ну не 50 килограмм, но все равно, блин, я ожидал, что здесь больше будет. Такая вот какая-то пластинка толстая. И кусок рессоры. Ой, рессоры. Рельсы, видите, тоже обломленная. Такая вот эта верхушка и осталась. Еще должен низ. Такая достаточно длинная, ну и увесистая. И вот печная темка. Ну, все равно килограмм 20, наверное, я взял отсюда. Ладно, пойду к мотоциклу. Подъехал, решил посмотреть, что тут. Так тут ничего не ломали. Ну, где-то что-то по-любому же ломали, наверное. Да, все стоит на месте. Я с той стороны обошел тоже. И ничего тут не тронуто. Хотя не. Шкаф, видите? Походу, кто-то на него решил залезть. Шкаф-то упал. Полностью. Никого тут не прижал, блин, а то, может, я тут хожу, а тут кто-нибудь прижит. Не, ну главное, ничего такого нету, чтобы тут ломали-то. Просто шкаф упал. И все. А где стучали, я не знаю. Ну вот что это. Здесь вот чуть натоптано, да? Отрывали чуть, наверное. Окно, может. На самом деле стрёмно даже вот это вот тут. Все. Да хрен знает. Вот скажи, да вот что тут отрывали, да убили. Единственное, только вот шкаф тут упал. И все. Я сейчас прикольнусь, если я отсюда иду, и здесь опять кто-нибудь начнет что-нибудь типа это. Ну, доски отковыривать. Капец, блин. Да. Ладно, надо валить, короче, отсюда. Не, если я сейчас отойду вот от него опять, и опять начнется эта хрень, я не думаю, это железки брошу, я отсюда смоюсь нахрен. Потому что, ну, блин, я не знаю, что там вообще на самом деле делали. Кто там что вообще делал. Потому что, ну, как видели, сейчас все там на месте. Вот только шкаф один упал, и все. Больше ничего там и не было такого. А такое ощущение, что весь дом рушили. Ладно, короче, собираю я тут. Вот. Да не знаю, и поеду, наверное. Может быть, еще здесь рядышком с мотоциклом пробегусь, да, наверное, поеду. Ну все, я там побегал, подсобрал все. Как-то так здесь получилось. Но я думаю, здесь килограмм 100, наверное, есть, потому что вот я люлечку шатаю. Но до амортизатора она вроде просаживается. Сотни тут есть по-любому. Конечно, маловато, да, я хотел сегодня сотни 2 нагрузить, чтобы в прицепе было килограмм 800. Но сколько получилось, столько получилось. Сдавать, ребят, решил я все-таки в этом ролике. Вот, выужу. Ну, в телеграм-канале у меня, естественно, пораньше все это выйдет, и достаточно намного так пораньше. Вот. Так что, ребят, кто хочет, чтобы, так сказать, не пропускать вот такие вот моменты, вот, переходите в мой телеграм-канал, ссылочка останется в закрепленном ниже комментарии. Там у нас уже почти 500 человек. Вот, там также проводятся розыгрыши у меня, лебедки, ушиемки, вот, донкраты речные. Так вот. Так что, ребят, кто хочет, переходите. Ссылочка останется в закрепленном ниже комментарии. Ну, а я поеду домой. Сейчас все это перегружу, покушаю и поедем на приемочку. Но сдача все равно будет завтра. Для меня завтра, ну, а для вас через 1 секунду, в принципе. Хотя, может быть, даже через минутку где-то. Ладно, поедем. Все, прибыли. Кое-как, вот не поверьте сейчас. Ну, вот так все здесь загруз, короче. Ну, почти прицепчик полный. Это вот здесь вот мелочь еще лежала. Вот, забрал тоже килограмм 20, наверное. Ну, как-то так, в принципе, нормально по подушечкам, если сказать, то здесь где-то килограмм 700
Где-то так примерно, короче. И, ребят, кто смотрит, вообще, может быть, у кого-то есть барабан, вот, хотя бы даже без звездочки, в принципе, и то нормально будет. Если у кого есть, отпишитесь мне в Телеграм, вот, ссылочки там останутся в закрепленном ниже комментарии, там, либо в чат, либо мне в личные сообщения, вот, я у вас куплю его, вот, потому что так его, блин, новый вообще нет смысла покупать. Он 7 тысяч стоит, на Night Planet покупался раньше, блин, за 6 тысяч, по-моему, вся целая. Один барабан сейчас за 7 тысяч покупать, ну что-то как-то особо и неохота, да его еще равно под заказ, его все равно только покупать, вот. Так что, ребят, у кого, если есть, там, я не знаю, может, где-то завалялся у кого-то, вот, то я у вас его куплю. Так, ну все, я собрался, ребят, выехал. Вот, дорога мне дальняя предстоит. Время сейчас 17:28, 5:30, уже темно, блин, офигеть вообще. Времени вообще сейчас на коп очень мало. Вот, прицепчик, вон он сзади ползет у меня. Все, я туманочки задние включил, чтобы это, ну, здесь я включу, чтобы мне его хотя бы видно было, блин. Вот. Ну, как-то так, я думаю, там килограмм 700, в принципе, есть, наверное, где-то так примерно. Ну, в принципе, на весах сейчас, ну, я завтра узнаю, а вы через 1 секунду. Сдал я, ребят, металл, вот, но сдал я его еще вчера. Вышел у меня 800 килограмм. Вот, кстати, ну, блин, я примерно так и хотел, но хотел вообще тонну, но говорю хотя бы 800, вот, 800 килограмм. Кстати, металл у нас поднялся еще на рублик. Вот, я думаю, в принципе, ну, хотя бы даже он, если в этом моменте уже задержится, то, что у нас 19 рублей металл, это уже нормальная цена, в принципе, 19 рублей это пойдет. А если еще будет подниматься, то это вообще отлично. Я и говорю, он каждый год, вот он одно и то же, вот, каждый год просто было. Летом он падал, осенью, весной он поднимается. Все, вот, ну вот я всегда, вот каждый год я замечал, так? Ничего не поменялось. Да, конечно, в этом году она, может быть, летом она просто пониже была цена, чуть-чуть, чем в том году, может быть. Вот, а так все то же самое, в принципе, осенью глубоко он поднимается, весной он тоже поднимается, а летом он опять спадает. Вот. Кстати, ребят, по поводу барабана, все, кто хотел откликнуться, спасибо, все, не надо. Я его купил, вчера вот я ездил по делам, короче, вот. Ой, там все сыпется у меня, короче, там он сзади у меня лежит. Ой, я даже доставать не буду, я, походу, рассыпал все эти, блин, сцепления, все. Ладно, это я сейчас соберу, еду сейчас я опять копать, но не сейчас, вот, сейчас мне надо сначала поменять барабан этот, вот, сцепление, и купил резину я купил заднюю, а то у меня, резина там новая, но она, короче, блин, она как-то лысая, она новая, но лысая, вот, купил такую, вот, знаете, грязевую, такие, вот, но это я потом покажу, она в это, ну, протектор у нее такой прям, блин, я не могу показать сейчас, вот, такой, короче, купил. Будет сейчас, я думаю, нормально. Барабан хоть прокручивать теперь тоже не будет. Вот как-то так. Но, в принципе, все, ребят. Поеду я сначала делать мотоцикл и потом на коп. Давайте, друзья, всем удачи, всем пока. До следующего видео.